Добрый день. Я, к сожалению, опоздал на пресс-конференцию, но вообще-то большое чудо, что я вообще на нее попал. Вчера на акции протеста под стенами Дэшкомзема я сообщил главе Дэшкомзема Олегу Николаевичу Кулиничу о том, что я сегодня сообщу факты всей стране, конкретные факты коррупции в его ведомстве, совершаемой ним и его людьми. Эти факты, документы я принес сюда. По всей видимости, кто-то очень не хотел, чтобы я сюда попал. Вы не представляете, через что пришлось пройти, чтобы сюда приехать. Значит, я официально заявляю на всю страну. Значит, в Варшевском районе было незаконно изменено земель ОСГ, это сельхозназначение, 34 гектара. 34 гектара земли было передано под застройку. Значит, эти 34 гектара земли, об этом было сообщено Кулиничу и Андрею, директору ДЗК, вопрос был спущен на тормозах. Государству был нанесен ущерб 3,5 миллиона. Вот это вот, вот это вот, все эти документы подтверждающие. Здесь все факты в полном объеме нарушений. Вот это я могу передать, если это кому-то интересно, каким-либо органам, пожалуйста, я передаю. Я официально заявляю, господин Кулинич, 34 гектара земли, я не знаю, вы лично или не вы лично, были проданы. Если это было продано по вашим, с, вашим, с вашего разрешения, значит вы коррупционер. Если это было продано без вашего разрешения, а вы об этом знаете, значит вы допустили преступную халатность, вы поставлены на должность высокопоставленную для того чтобы блюсти интересы государства, вам об этом сообщили, вы ничего не сделали. значит вы преступник, потому что вы и вы не имеете права занимать эту должность в принципе, в таком случае. Что же касается системы, из которой я вышел, это система ДЗК, то, к сожалению, через 2-3 недели, если закон 439 постанова будет введена в действие, земельный кадастр Украины перестанет существовать. Его не станет физически. Потому что, как я говорил, 439-я постанова отбирает регистрацию у земельного кадастра, и это фактически ставит земельный кадастр, ну, уничтожает его. То есть земельный кадастр просто исчезнет. Понятно, что с исчезновением земельного кадастра появится очень серьезная возможность, скажем, заниматься махинациями в земельной сфере. Потому что вся электронная база земельная находится в земельном кадастре Украины. Если земельный кадастр уничтожен, насколько было потрачено миллионы долларов государственных, был взят кредит Мирового банка, значит, все эти деньги придется давать государству. А земельный кадастр как не создан, так и не создан будет. Эти люди, которые пришли, не имеют никакого отношения к земельной сфере, не имеют никакого образования в земельной сфере, сейчас уничтожают кадастр. Я знаю, так как люди ко мне обращаются, наш профсоюз, так сказать, он призван, скажем, объединить все земельные направления в этой области, значит, что в земельном управлении и в земельных институтах делается, собственно говоря, то же самое. То есть система просто уничтожается. Для чего? Понятно. Когда уничтожат систему, можно будет делать в этой системе какие-то темные дела сделать эти темные дела, потом можно будет вот мы молодцы, мы очистили систему от так сказать, мусора. А от какого мусора они очистили систему? Скажите мне, пожалуйста. Увольняется человек, которому остается 4 месяца до выхода на пенсию? Или увольняется... А? Заслуженный землеустроитель Украины. И кем он увольняется? Человеком, который не имеет профильного образования в земельной сфере. У нас в системе ДЗК та же ситуация. Человек 15 лет строил. 15 лет строил Винницкий ДЗК. Его, ему осталось полгода до э, пенсии, и его уволили. Значит, как он сам рассказывает, жил бы старый пес, и взял и выгнал. Как в том мультике, понимаете? То есть человек не имеет даже, ни, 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 он ничего не заработал. Он приезжал сюда на встречу со мной на электричке, у него даже на машину не заработал. Честнейший человек, его за полгода до пенсии увольняют. Причем как увольняют? Обманным путем. Говорит, пиши заявление. Два заявления на увольнение и на прием. Значит, на увольнение регистрируют, на прием отдают ему, на, говорит, сходи с этим заявлением куда-нибудь. Что делается? Увольняется, уволили мать троих детей. Старшему ребенку 12 лет. Сократили. То есть господин Кулинич решил, что ей кормить троих этих детей, она будет, не знаю, за счет воздуха, божьего духа, чего еще можно там кормить, за счет чего еще можно кормить детей. Уволили беременную девочку. И в то же время, обратите, пожалуйста, внимание, Зарплата человека, который разрушает державный земельный кадастр Украины Петра Петровича Андреева составляет 34 тысячи гривен. Больше два раза, чем зарплата премьер-министра Украины Юлия Тимошенко. Сколько я знаю, может я ошибаюсь, там не могу отвечать конкретно, 17 тысяч она получает, а да не 17, но 34 тысячи. Человек разрушает систему, и получается это 34 тысячи. Да ради бога, пускай получает 50, только пускай строит эту систему, а не разрушает. Его зам получает 27 тысяч гривен. Тоже за то, что пишет, пишет на меня. Значит, на меня сейчас оказывается очень серьезное давление. СБУ занимается, департамент контрразведки СБУ, экономические пустыни, занимается мной, начальником отдела, главой проспилки. Это, это нормально вообще? СБУ у нас теперь занимается начальником отдела. Почему? Наверное, потому что человек-подполковник СБУ до сих пор действующий. Поэтому мной занимается СБУ. Но это же бред вообще. А, КРУ мной занимается, налоговая мной занимается. Фактически четыре серьезных ведомства нашей страны занимаются главой профсоюза. То есть у нас больше преступлений не осталось. Остался только один глава профсоюза, который вчера ему заявил о том, что я на всю страну заявлю о конкретном факте коррупции, я эти документы принес, я готов их передать кому угодно. Нет вопросов, я готов вам показать, готов вам их передать, где четко написано. Есть Уведомление о получении Эти письма были получены с уведомлением О том, что В 34 гектара Баршинском районе Незаконно Из ОСГ выведено под застрой Ущерб прямой государству От двух от, Ну, почти, ну, около трех миллионов гривен Ущерб государству прямой И Кулинич об этом знает Знает с апреля Ничего не сделано Значит, или он продал Или он просто закрыл глаза Правильно так получается или нет? И, соответственно, я говорю, ДЗК система рушится, люди увольняются, люди уничтожаются, на нас идет сильнейший прессинг и давление, нас тоже, соответственно, уничтожают. Я не знаю, я, ему вчера, я у него спросил, если я завтра расскажу конкретные факты коррупции в вашем ведомстве, деланные или вашими людьми, или вами, вы подадите в отставку или нет? Он три раза мне не отвечал на вопрос. На третий раз он на себя выдавил. Я, говорю, посоветую с людьми. Я у него спросил, с какими людьми вы будете советоваться? С теми, кто заносит вам? Или с теми, которые приносят вам эти документы незаконные? С какими конкретно людьми вы собираетесь советоваться? Если он хочет посоветоваться с теми людьми, которыми он руководит, то я от имени этих людей уже сейчас говорю, Олег Николаевич, имейте совесть, уйдите по-хорошему, просто уйдите и не рушьте то, что до вас строились десятилетиями люди, профессионалы, в отличие от вас. Потому что непрозрачные назначения на должность, когда приходят люди, которые не имеют отношения к земельной сфере, я могу привести кучу. Вот, например, по ДЗК я знаю много примеров. Значит, у нас сейчас действуют два штатных расписания: первый заместитель в Хмельницком, и первый заместитель по старой структуре, и первый заместитель по новой структуре, первый директор, значит, благо...